Ты Не, молодой пацан ебанул старика. ну, и он говорит, Шал развернулся, ушел. Шал говорит, ты как ездишь туда-сюда, балам нахуй. А этот говорит, тебя ебет что ли ты Шал нахуй? И Шалу, прикинь, в пятак, дыщ нахуй. Охуеть, ну. Шалу нахуй. Мы здесь рядом смотрим на светофоре же нахуй. Потом думаем, блядь, что делать? Шал такой спокойно развернулся, пошел. А Шал на Волге. С Волги достает отвертку нахуй. Молодому ставит в лоб вот так. Как он ебет нахуй?